Приехала она все-таки, да? Ну хорошо. Мама, давай. Хорошо, хорошо, все. Живые все? Влад, Твою живой ты? мать. Влад, живой? Вот это да. It's happening. Dear hospital, yeah, legally, this is hospital. God damn it! Dear hospital. Бей. Твою мать. Блять, ёбаный стыд, бля. Молодец. Ой, молодец. Заебись. Стойте! Идиот, а? Вот. Который? Вот этот вот. Я заметила, я как там тоже посплю. У меня болячка. Господи. Стоп, тормози. Начала? USB 延长线。Зацепил машину, спугнул. Блядь! А там нет Ёб никого. твою мать. Ёб твою мать. Пастор Петр.
question here from an anonymous listener, and she says, they say that your 7th year of marriage is the hardest. Why? Is that true? Ты чё, блядь? Хто знав, що тут вирішить? Ох, ебать ту Люсю.